Харла Шамлар, доброго вечора. Прайм на телеканалі АТР. Студія Осман Пашаєв. Це вівторок, мій день. І мій гість Дмитро Сіманський. Колишній журналіст, чи зараз журналіст, політолог, політтехнолог. Трошки був навіть політиком і знову що? До людей. До людей. Повернувся до людей. На початку ефіру всі, хто з Криму, пропоную обрати мову кримськотатарську, українська чи російська. Хоча, от, знаєш, наш глядач хоче українську дивитися, але розуміє краще російську. От як тут це про кримських татар? Ну, по-перше, селян. Алік, По-друге, я би з великим задоволенням, і мені справді простіше говорити українською, українська моя рідна мова. Но я с большим удовольствием и с большой ответственностью буду говорить по-русски для того, чтобы быть более понятным, в первую очередь, зрителям канала, вашего канала и жителям Крыма, которые, как я понимаю, все-таки больше говорят на русском языке. Не буду для зрителей сейчас устраивать какое-то шоу и концерт. Мы об этом говорили с Димой перед эфиром. Мы с Димой на «ты». В этом году будет 20 лет, как мы дружим, поэтому есть определенный конфликт интересов, возможно, даже в тех... Поэтому, если скажите сейчас. Заявленный конфликт интересов, да, вот как бы есть, поэтому какой-то совершенно такой вот прям жесткого харда здесь не ждите. Дима, очень мало кто знает на самом деле, Дима, что ты из Крыма по происхождению почему-то. Ты не афишировал, да, сильно в предыдущие годы? Ну, я ж был политическим эмигрантом де-факто, ну, во всяком случае, в начале своего киевского пребывания, ну, вот как бы вот этого киевского пребывания. И поэтому, как ты понимаешь, у меня особенно не было интереса максимально громко сообщать там господам Грачу и компании о том, что вот я тут я в Киеве. Я всегда забываю, ты в Крыму родился или ты в Крым уже Не, я в Крым приехал уже там более-менее подростковом возрасте, я там закончил школу, ну, как бы начал учиться в университете, ну, в общем, я сделал карьеру в Крыму. Да, почему я задаю этот вопрос? Ты из тех, кто очень хорошо знает Крым, так это с детства вообще лучше всех, кто из здешних, и одновременно ты здешний, ты из центральной Украины. То есть как бы к тебе не прикопаешься Захидняк, Східняк, Донбасс, ты именно такая центр, вот это вот север Херсонской области, Кировоградская, это как раз Великая Украина, такой вот центровой. Сердце, я называю сердце. Какое у тебя было понимание, вот в 91 году все-таки, по тебе может не видно, но ты уже был взрослым человеком, и когда Украина была независимой, что Украина хотела от Крыма? Вот как бы, каким она видела Крым на тот момент? Для того, чтобы Украине чего-то хотеть от Крыма, и вообще для того, чтобы Украине чего-то хотеть, нужно, чтобы Украина была. Огромнейшая проблема, которая существовала до 2014 года, это проблема субъектности, как бы сказать, самоощущение, самопризнание Украины как таковой и людей, которые жили тогда и живут сейчас в нашей стране, понимаешь? В 91 году Украины как субъекта, который мог бы какие-то иметь идеи, и там ценности, идеологию, воззрение, историю, врагов, друзей, там, политические интересы. Не было такого субъекта, который назывался Украина. Был некий пост УССР, который длительное время искусственно, как это сказать, гальванизировался, если можно так, извините, сказать, вот так цинично, для того, чтобы высасывать из него все соки. Соответственно, ни киевская элита, ни политики, ни бизнесмены киевские, украинские, они не понимали, что это такое, что это вот за зверек такой. Мне хочется разозлиться за вот это вот, за эти оправдания об отсутствии субъектности. Смотри, 94-95 год, Мешков. Киев очень четко сработал с тем, что происходило в Крыму. Да? Бескровно вообще избавились от фактически символа и лидера сепаратизма на тот момент. И казалось, что проблема исчезла. Значит, Киев уже тогда, вот мы понимаем, это годы сильной гиперинфляции, да, когда вот эти купоны карбованность каждый день меняется в курсе. Это какое-то время вроде только выхода, значит, даже еще не выхода из нищеты, но тем не менее Украина уже, было ощущение, что состоялась. Смотри, просто на тот момент, почему так получилось с Мешковым достаточно легко, быстро и, в общем, как казалось, просто? Ну, во-первых, соперники были еще более жалкие.
Ну вот, ну я же господина Мешкова знаю, я знаю тех людей, которые, в общем, были еще более близко к нему. Жалкие. Ядерное оружие также было, Черноморский флот также был, население было чуть побогаче. Люди, которые работали с Мешковым, они говорили, да, мы Россия проник... Нет, ну не было еще России. Была опять некая аморфная, стоящая в очередях за американскими этими окорочками, ножками Буша, некая территория с народонаселением. Ты вспомни, начало 90-х годов Россия, это была, ну вот тоже еще вот непонятно чего, понимаешь? Это потом она вспомнила свою хищническую свою природу, свой, как это сказать... Не вставшие колени. Это как курица, которой ты отрубаешь голову, но она все равно потом в состоянии бегать еще какое-то количество времени. И так и Россия, вот казалось бы, вот она уже совсем как бы испустила дух, но при этом через какое-то время она реинкарнировалась в какую-то новую Россию, опять все то же. Агрессия, война, убийство своих, убийство чужих, воровство и насилие. Вот это то, что продуцирует эта страна, хаос во всем мире. А кто такие были украинцы Крыма? Что? Украинцы Крыма. Что из себя представляли? на твой взгляд? Сейчас, тогда? Вот с того времени, вот с самой независимости 91 года и до 14-го. Ну, если их не было в Украине, ну с какого они возьмутся в Крыму? Ну вот если их не было в Украине, если украинцы в Киеве можно было посчитать на 2 пальцах руки. Хорошо, как ты определял украинцев в Киеве? Кто попадали в эти два? Это люди, которые имели некую визию будущего Украины, которые понимали, что Украина должна быть вот такой. А вот сейчас, вот то, что происходит сейчас, оно вот такое. И нам надо пройти некий путь. Ну, например, откуда... Продолжишь звонок в студию. Ага. Доброго вечора. Доброго вечора. Це вас турбує Володимир з Харкова. Таке питання. У нас через 2 дні буде до сторіччя революції. Це дуже цікава така тема. Я не знаю, жалко, що вона це перекликається, але це те, що допомога Німеччині в відстоюванні інтересів Української Народної Республіки УНР. Ну, там, де німецькі війська потім вибили красногвардійців, таке інше. І от ви знаєте, пройшло 100 років, і тоді ж теж так було, що Троцький там ні війни, ні міра, а насправді вони сюди насилали до нас, ну, красногвардійців, творили тут чудеса. І тут величезні, ну, як ремінісценції з цим часом, коли теж вони не воюють, а насправді у нас забрали територію і все. Так я хотів би, як на вашу думку, от чи буде нас історія навчила, чи ні, наших політиків? Я тільки зрозумів якісь алюзії на 17-й рік і УНР, і чому історія нас навчила. От, що зрозумів? Так. Якщо дозволите, то я все ж таки російською, ми вже з Османом почали, щоб ми зовсім тут у нас шизофренії ніякої не було. Сейчас появился вот тот вот украинский народ. Вот Майдан, Евромайдан, революция, война с Россией и оккупация части нашей территории, и что наиболее важно для нас сейчас, Крыма, она создала вот украинский народ как субъекта, как вообще, как некое единое целое, как сообщество людей, которые понимают, куда они идут и откуда они уходят. Это очень важно. Продолжая вопрос твой по поводу украинцев в Крыму в начале 90-х и отвечая на вопрос нашего зрителя из Харькова, очень огромная разница. Люди, которые жили на территории Украины в начале 20 века, они, вот если бы их, ну там, как бы спросили, а кем вы себя, ну, как бы, кем вы себя чувствуете, вот они бы не смогли в большинстве своем ответить на вопрос «мы украинцы». Кто-то из них бы сказал, я крестьянин, кто-то из них бы сказал, я там богатый человек, кто-то сказал бы, я там живу в маленьком еврейском городке, кто-то сказал, я ненавижу этих хохлов, которые ходят тут и как бы отравляют мой благородный взор на Андреевском спуске, где, ну, понимаешь, да, о чем идет речь? То есть вот украинцев для того, чтобы жить в Украине в начале 20-го столетия еще не было. Вот главная причина. А потом на это уже наслаивалось все остальные. Там политическая раздробленность, слабая экономическая база для того, чтобы создать вот все-таки какое-то государство.
нам просто еще не повезло геополитически. Полякам геополитически повезло, там, чехам геополитически повезло, а нам, ну, даже румынам геополитически повезло, а нам в тот момент не повезло. Слишком близко оказалась агрессивная Россия. Слишком легко люди, которые жили вот здесь Она у нас... всегда будет слишком близко. Она всегда будет Да, близко. да, И да. это Вот поэтому до сих пор мучимся. Вот поэтому ты переезжаешь границу с Словакией или с Румынией сейчас, и у тебя от зависти, я не очень завистливый, но меня распирает зависть. Потому что люди вот такие же, вот со словаками или с румынами, мы практически не отличаемся. Не визуально, не по привычкам, не там, ну, там, со словаками даже язык очень похожий. Ну, ты понимаешь, что вот здесь пропасть огромная. Вот такая пропасть, которую нужно в 3 прыжка преодолевать, понимаешь? А у нас иногда сейчас есть ощущение, что даже вот одного движения нету энергии. Нету энергии, особенно нет энергии в элиты, особенно нет энергии в правящего класса, особенно нет энергии в политиков. До Киева все-таки. А в Крыму ты же был чиновником, да? То есть ты был... Я был политиком, чиновником, ну, это тогда, как это сказать? Ну, не вице-мэр был, да? Или ты, я помню... Ну, короче, были у меня какие-то там бюрократические должности. Ты был в той системе власти, которая в Крыму формировала... Это была украинская власть? Нет, конечно. Что это было? Да, у меня куча анекдотических или полуанекдотических историй на эту тему. Ну, например, некоторое количество времени, там, несколько лет, например, я был единственным чиновником, у которого на компьютере была украинская раскладка. О, уже в 90-х годах. Да, ну да. И все письма в Киев, которые каким-либо образом писались, ну, продуцировались, они писались у меня на компьютере, и в большинстве случаев моими руками, потому что я был единственным человеком, который был в состоянии, как это сказать, володеть украинскую мову. Причем на меня смотрели как на, в общем, какого-то такого, в общем, ненормального. В Киев, когда ты приехал и занимался и журналистикой уже, это все-таки было далеко еще до оккупации. Наверное, ты тогда в начале 2000-х и не предполагал, что такое развитие событий возможно. Или ожидал вообще для Крыма? Лет года за 3 или за 4 до оккупации я написал статью в журнале «Корреспондент», практически единственную мою более-менее такую статью. Я мало писал и пишу. Я не умею это делать хорошо. Как Мустафа Наим, пророческий блог на «Украинской правде» в 9-м? Да, не умею писать. Но вот эта статья у меня вырвалась. Она, знаешь, как какой-то русский поэт сказал, почему вы пишете, потому что не могу не писать. Вот эту статью я написал, потому что не могу написать. Не писать. Статья называлась «Прощай, Крым». За 3-4 года до... Да. Это был такой блог по мотивам моей последней поездки в Крым в качестве курортного объекта. Что ты увидел тогда? Я увидел территорию, населенными злобными людьми, которые мечтают вернуться в Советский Союз, которые даже ради собственной выгоды не готовы поступиться нелюбовью к людям. Ну, сервис это как? Это когда ты обмениваешь показную любовь к людям и показную заботу об этих людях на деньги. Да? Ну, то есть всегда так. Ну, то есть мы же понимаем, что когда партия в гостинице в Европе или в Турции тебе улыбается, он же не улыбается, потому что он там искренне тебя любит или на самом деле рад. Да? Хотя, мне кажется, нет. Ну нет. Ну нет. Ну хотя не любят. По привычке, по инерции, потому что селям, да. Ты ему глубоко безразличен в большинстве случаев, да. А в Крыму даже улыбнуться тебе не могут. Сколько бы ты ни заплатил, тебе не будет улыбаться. Тебя шваброй отпихнут в гостинице «Арианда» и скажут: понаехал в Арианде. В Арианде. Вытолкнут тебя в буквальном смысле тележкой из лифта с грязным бельем. Я себе такого не могу себе такого представить. Я не могу себе в Киеве представить, ну не говоря уже о любом другом. Я в Коблево не могу себе представить такого. А в Крыму, пожалуйста. И вот тогда я написал эту статью «Прощай, Крым». И тогда же вышли социологические опросы, когда крымчане, там чуть ли не 70% крымчан сказали, что вот они считают, что Сталин это типа молодец, и вот время Сталина это золотое время, и здесь никаких не надо обладать никакими специфическими знаниями в области экономической истории, которыми я обладаю, для того, чтобы понимать, что вот мостик от момента, когда люди
воспринимают именно Сталина как для себя, как образец для целеполагания. И тем, когда они будут радостно встречать любого оккупанта, тем более, если это оккупант, вот русский оккупант, он крайне невелик, это расстояние. У тебя прям то, что ты сейчас говоришь, оправдывает путинское волеизъявление Крыма, потому что мы-то наставим на единственных более-менее известных данных. Это февраль, еще революция в разгаре, но еще Янукович здесь. Данные КМИСа, да, о том, что на февраль эти социологические опросы показывали 41-44%, в зависимости от региона Крыма, тех, кто хотел бы присоединения Крыма к России, да, и мы, апеллируя этими данными, мы говорим, что даже если бы вдруг противозаконный референдум был бы настоящий, не факт, что Крым бы захотел уйти в состав Российской Федерации. А то, что ты говоришь, прям подтверждает идею, а кого возвращать тогда? Не так. А как? Это история, социология, массовая психология. Это не линейные вещи. Это нельзя вещи взять, которые как две фотографии сравнить. Вот здесь было вот так, а вот за это время этот же персонаж, он изменился таким образом. Да? Когда мы с тобой познакомились, у тебя не было бороды, а сейчас она у тебя есть. Да? Там. И вот это как бы трансформация. Нельзя так сравнивать. Я убежден в том, что если бы киевская власть в достаточной степени укрепилась хотя бы в течение 2 недель, например, в конце февраля, начале марта 2014 года. Могли бы не успеть уже такие вещи сделать, да? Вот как бы зеленые человечки. Вот просто бы кто-то приехал, ну, зная, извините за нескромность, психологию большинства крымчан, если бы кто-то приехал, вот тот знаменитый бандеровский поезд, которым пугали 25 лет. Который так и не доехал. Который так и не доехал никогда в жизни даже до Джанкоя. Или до Армянска. Вот если бы он приехал в Крым, процент голосовавших на каком-нибудь бы референдуме или в социологическом опросе за Украину был бы там 60, 70, 80 и 90. Мы с тобой же прекрасно знаем качество так называемых пророссийских организаций в Крыму. На самом деле их качество было видно даже в 2014 году. Оно крайне мало отличалось от качества проукраинских организаций. Ты вспомни, ну это ж было две, как бы, как это сказать, две смешные такие эти группы товарищей, да? Ну, при всем моем, как бы, глубоком уважении ко всем политическим активистам крымским в те времена, да и сейчас тоже. На твой взгляд, про Крым сейчас надо забыть? Видишь ли, какая штука? Вот никто этого чуть не артикулирует, нет, да, как бы. Даже если бы вдруг мы и могли бы, и смогли бы забыть о Крыме, у нас бы не вышло бы это. У нас, у нарождающейся украинской нации. Потому что, не ответив на вопрос, чей Крым, мы, украинцы, не в состоянии ответить, кто мы. Может, это слегка парадоксально и, может быть, слишком, как это сказать, крымоцентрично для украинского политика. Но, тем не менее, вопрос, чей Крым, он не менее актуален для украинских политиков и лидеров общественного мнения, чем для русских. Мы привыкли русских тестировать этим вопросом, правильно? А какой ты ожидаешь ответа при тестировании украинских политиков на вопрос, чей Крым? Огромный. Вот сейчас уже сколько продолжается дискуссия об изменениях в Конституции Украины по поводу Крыма. И мы уже столько спектр мнений видим. От, как это сказать, Крымской области и до независимого Крыма под водительством Меджлиса или там, или вообще там какие-то еще более... А ты как видишь? Ты как отвечаешь на этот вопрос? Так, по порядку. Так, по порядку. Еще раз. Не ответив на вопрос, чей Крым, не ответив, насколько Крым является неотъемлемой частью Украины, нельзя рассуждать о Украине как таковой. Потому что если мы скажем, окей, хрен с ним с Крымом, окей, хрен с ним, значит, с оккупированными территориями Донецкой и Луганской областей, мы тут вот здесь у себя, вот здесь, на этой территории, там, построим такую хорошую европейскую страну, а это отложим вот на потом, наложим мораторий там, на 30 лет, как в свое время, там, например, немцы сделали там, с Эльзасом сначала, а потом с Судетами, а потом, ну там, например, да, то есть вот создали хорошую, мощную, сильную Германию, а вот теперь они там через границу ездят
в Эльзас, как бы, ну и вот там едят сосиски с квашеной капустой и пьют практически немецкое пиво, да, практически. Там названия даже такие немецкие. Так вот. Так я пытаюсь из тебя вытягивать ответы на этот вопрос, на эти вопросы, которые... Ну, ты- во-первых, для меня абсолютно очевидно, что не может быть украинского Крыма, который не является родиной крымских татар. Звучит красиво, а дальше требуется расшифровка. Значит, еще раз. Любые дискуссии о будущем Крыма без участия лидеров крымско-татарского общины и крымско-татарского народа контрпродуктивны. Решать будущее Крыма в Украине и в международных организациях без не просто учета, без фундаментального понимания того, чего хотят и что в состоянии сделать для этого крымские татары, нельзя. При всем моем глубочайшем уважении к караимам, крымчакам, любым другим там каким-то, значит, еще Группам большим, значит, национальным. группам и национальным группам, Крым, нельзя решать судьбу Крыма без учета, значит, мнения крымских татар. Второе. Крымско-татарский народ должен получить столько возможностей для своего сохранения, развития, умножения, реализации, чтобы ни у кого, ни у одного крымского татарина не возникло желания жить вне Украины. То есть это вообще ельцинская формула, берите столько суверенитета, сколько унесете, да? Это еще более, чем ельцинская формула, потому что это должен решать не условный союзный центр, как у Ельцина было, и не путем подписания некого договора, а это должно быть написано в Конституции Украины. Пункт 1. У нас Крымско-татарская автономная республика. Не крымская. Не какая-то некая... Какая-то там... Да. Да. Второе. Крымско-татарская автономная республика Крым или каким-либо образом имеет широчайшие полномочия, возможности в экономической, культурной, etc. сферах. То есть все за исключением обороны и внешней политики. Есть звонок. Алло, Добрый вечер. добрый вечер. Это вам с Херсонщины звонит. Я был сам живым свидетелем того, когда в момент становления независимости Украины, когда репатриировались крымские татары в Крым, сама Украина относилась к крымским татарам, я бы сказал, даже враждебно. В том смысле, что все ее карающие органы, СБУ, МВД, прокуратура были заточены против крымских татар, как элементов нежелательности на территории Крыма. И, к сожалению, во времена же Украины Грач, коммунист, главный коммунист Крыма, ставил вопрос о запрете Меджлиса. Еще в лет 15-16, когда он, будучи, был главой Верховного Совета Крыма. И это отнеслись к этому его идее благословно тоже с Киева. И почему-то сейчас они воспылали горячей этой любовью к крымским татарам. Где они раньше были? Спасибо. Вот, Дим, вот тебе, Дим, наш радикализм. Вполне, как это сказать, Грач вполне понятный радикализм. Грач из того, кто искал на Петре чуть ли не базы террористов крымско-татарских, сейчас чуть ли не лучший друг крымско-татарского народа, я тебе скажу. Почти. Почти. Вот, как бы. Не хочу обсуждать эту историю. Хочу сказать только одно, что коммунисты всегда были самыми большими врагами и украинцев, и крымских татар. То есть, вот если как-то градуировать мое отношение к тем или иным группам населения, то есть вот коммунисты, они занимают уверенное Вот, первое место. Про твою антилюбизну я еще хочу отдельно поговорить, а я тебя прервал. Итак, кроме обороны и внешней политики. Кроме обороны, я все-таки хочу ответить, чтобы человек не сидел долго не ждал и не вслушивался в эти наши все истории. Во-первых, украинцы разные, еще раз. Во-вторых, для очень большого количества украинцев нужно было преодолеть кучу стереотипов, комплексов. Мы и дальше плохо знаем историю. Мы и дальше очень не любим знакомиться с соседями, здороваться. У нас есть для этого причины. Нас убивали так залихватски на протяжении сотен лет. И
и осторожность и опаска по отношению к соседу, она совершенно не лишняя для нашего народа. Поэтому, Это рефлекс. Это да, это рефлекс и нема на те ради, как говорят. И украинцы разные. И, лично я воспылал любовью к татарам не сейчас, и не 4 года назад, и даже не 20 лет назад, когда мы познакомились с Османом. Небольшой секрет, я работал в комсомоле в Крыму в конце 80-х годов. В момент переселения крымских татар на Украину я получил выговор официально за то, что я отказался участвовать в любых мероприятиях по, как это сказать, по недопущению, значит, провокаций. У нас еще один звонок, на самом деле. Сорвался. То есть, вас тоже, комсомол тоже привлекали? Это ж, конечно, часть была бюрократической машины. Здесь милиция, здесь милиция, здесь КГБ, а здесь что-то, какие-то песни поют. Ну, например, у нас были так называемые акоды комсомольских дружинников, эти отряды, которые были, как это сказать, боевым отрядом партии. И вы должны были что делать? Усмирять крымско-татарских экстремистов? Участвовать в организации, оказывать помощь в организации. То есть, понятно, это тоже не особенно большой секрет. Понятно, что к тому моменту, и не только я такой был уникальный, многие мои коллеги по комсомолу, например, Андрей Клименко, который сейчас признанный эксперт по морскому транспорту и все, что мы знаем о нарушениях. Он был секретарем обкома комсомола, и много было ребят. Андрей Сенченко, который, то есть нас было много в комсомоле таких выродков, которые, совершенно не так относились к крымским татарам, как это диктовала официальная пропаганда. А почему вы не так относились? Что на вас повлияло? Вы же из той же среды, да, из тех же мифологем, да, о предателях, там каких-то варварах, потомках монголо-татар, которые всегда... Ты загоняешь меня сейчас на скользкую. То есть я должен начинать хвалить себя. Не, мне интересно, на самом деле. Ты чуть больше знаешь, чуть больше анализируешь, чуть больше в состоянии, скажем так, экстраполировать. Потому что когда тебе твои родители, бабушки, дедушки рассказывают о голоде в Украине, а потом ты открываешь, и оказывается, что в Крыму крымских татар тут ровно так же голодом уничтожали. Я же читал эти хроники 20-30-х годов в Крыму, и там волосы шевелятся. Тоже от ужаса вот этого. Вопрос, который сорвался в студию, его передали через сеть, где сейчас, я не знаю, где мы, Дмитрию Люсиманскому этот вопрос, где сейчас Анатолий Могилев и почему его не судят? По-моему, он в Киеве. А с другой стороны, я думаю, что господину Могилеву меньше всего претензий во всей этой истории. Да? Он бюрократ, неудачливый бюрократ. У нас мало таких. Я не думаю, что Могилев сознательно делал какие-то вещи, направленные на оккупацию Крыма или на содействие оккупации Крыма. Я думаю, что для большинства киевских политиков, киевских чиновников, еще раз повторюсь, они в свое время обменяли свое участие в реальной интеграции Крыма в Украину на кусочек украденной земли в Никитском ботаническом или на мысе Ая. Понимаешь? То есть, если у тебя есть... ты не лезешь в крымские вопросы, отдав Крым на откуп, значит, местным феодалам, грабьте себе на здоровье, но взамен на это из Крыма ты получаешь 100% электорат, который тебя всегда, мертвый, живый, народженный, за тебя будет голосовать, и возможность украсть, значит, кусок земли, построить на ней там себе дачку или пансионат, или там целый гостиничный комплекс, или там огромный жилой дом и продавать это все. То есть, понимаешь, это нормальная практика последних этих 20 с лишним лет отношений Крыма и Украины. Дим, из отдельных абсолютно каких-то интервью военных украинских, которые вышли на материк, да, из каких-то исследований центра Разумкова, мы понимаем, что и на уровне армии, силовых структур, крымских татар видели, не знаю, можно ли говорить обо всей Украине, как некую такую угрозу, да? Было это ощущение, что все-таки это мусульманский этнос, и мало ли куда поведет, и близость Турции. Все эти страхи, эти штуки имели основание? Мы не говорим сейчас про Крым и местных феодалов. Мы говорим,
о тех людях, которые на уровне там, Института стратегических исследований, да, вот тех, которые здесь формировали теоретическую базу, да, вот стратегию, визию, как сейчас это модно говорить. Ну, это же опять, это то, что я говорил. Если у тебя нет визии в широком смысле, то какая у тебя может быть визия в локальном смысле? То есть, если у тебя нет понимания о том, что такое Украина, и кто такие украинцы, и как это вообще должно существовать вот в этом стремительно меняющемся мире. Например, вот каждый раз, когда я вспоминаю события осени 2013 года, меня мучает одна история. Почему один Янукович решал в какой-то момент, будет ассоциация с Европейским Союзом или не будет? Ну, то есть, меня, например, шокировала вот эта история, когда они несколько месяцев как бы готовили соглашение об ассоциации, а потом буквально в течение нескольких дней, там, недели, после окрика из Москвы... А почему тебя это шокировало? Это настолько обидно было для меня. Вот обидно именно не потому, что это даже произошло. Я понимал, что, как сказать, европейский вектор движения Украины, он уже никуда не... Тебе это не было понятно в 2010 году, когда через Конституционный суд проводится решение об отмене конституционной реформы? Давай, сейчас я говорю, да? Я это говорю, 2004 года. Я сейчас убираю в сторону то, что сам Янукович и его фракция голосовала, а потом в ющенковские годы принимала законы о непересмотре, да? Это Кравчуковское место сидения определяет точку зрения. Я о ней уже не говорю. Я говорю о том, что чего не сделал даже господин Эрдоган, имея реальные электоральные голоса. То есть изменить Конституцию... решением Конституционного суда. Да. Ладно. И так, даже и на это мы закроем. Мы закроем глаза на то, что это непоследовательная оппозиция. Мы закроем на решение, которое вдруг прошло, и Конституционный суд изменил кардинально свои взгляды. Не пойти на выборы и при этом тут быть избранным президентом с одними полномочиями и выбрать с другими. Мне после 2010 года казалось, что можно выбрать его паханом уже, царем, чем угодно. Меня уже с 2010 ничего не шокировало. Чего тебя вдруг в 2013 это начало шокировать? Ну, я же пытаюсь сказать. Для меня было вполне очевидным, что к 2013 году украинцы уже состоялись. Как часть европейской общности, как люди, которые выбирают свободу, люди, которые не хотят быть уже вот с Россией. Для меня было очевидно. И вот обида наступила именно тогда, когда, значит, вот буквально один человек принял решение, все, мы разворачиваемся и уходим. Ну, типа, мы уже больше в этом кружке не дружим, а мы возвращаемся вот туда, в уютное вот это лоно русского мира. И вот это меня, например, как это сказать... Это вот стало для меня вот этим вот последним таким спусковым. Я в первый вечер выступал на Майдане. Я уже, по-моему, где-то рассказывал. Извините, если я вдруг повторюсь, что там меня следит внимательно за моими выступлениями. Я тогда выперся на вот этот грузовичок, который притащили туда ударовцы. Кличко там, Чумак тогда вот это. Я сказал, что я абсолютно убежден в победе Евромайдана. В тот момент все так посмотрели, парень, видимо, слишком охладился там, или на голову накапало холодным дождем. Я сказал, что мы настолько уже изменились, что у нас нет выбора, мы не можем не победить. Мы все равно пойдем в Европу. Как бы нам ни мешали, кто бы нам ни мешал. Некто по фамилии Янукович, некто по фамилии Путин или какой-то коллективный русский мир, который тянет свои вот эти смрадные вот эти щупальца и пытаясь вернуть нас к себе для того, чтобы какое-то время еще прожить за наш счет. Понимаешь? Вот ровно такая же история. Ты сейчас задаешь вопрос, почему там украинские силовики, значит, рассматривали мусульман и крымских татар как угрозу. Угрозу, да, украинских. Потому что они еще не были украинскими силовиками, потому что они еще не были украинскими спецслужбами, потому что они не были еще украинскими аналитиками. Теперь они стали украинскими аналитиками, украинскими силовиками. Рождаются, перерождаются, создаются в новом качестве, очищаются от старого. Очень трудно это все происходит, очень многое меняет, очень тяжелый путь впереди, но я убежден, что мы с него не свернем. Владимир Владимирович крепко помогает, очень крепко помогает. Возвращаясь к началу, Крым исчезает из повестки дня вообще Украины? К сожалению. К сожалению, люди, это естественно, люди устают от кризисов, люди устают от плохих новостей, люди устают от неопределенности. Откуда вот эти какие-то там иногда страшные, пугающие цифры поддержки каких-то мрачных этих маргиналов каких-то?
А потому что люди говорят, да я уже вот за кого угодно, лишь бы вот это как-то вот пожить спокойно. Лишь бы для меня самой шокирующей новостью это то, что у соседки сдохла корова, понимаешь? И наши редакторы подготовили, по-моему, небольшой материал, проиллюстрировать того, как мы получаем информацию о Крыме и почему она уходит с повестки дня. Тема Криму висвітлюється гірше, ніж ситуація в Луганській і Донецькій областях. Сьогодні висвітлення ситуації в Криму, в Луганській і Донецькій областях покладено, перш за все, це завдання фактично на місцеві, на регіональні телеканали. На такі телеканали, як АТР, як радіостанція Крим Реалії, як Майдан, як Хаят, на Юй Донбас. Це саме привід замислитися над соціальною відповідальністю медіа, про те, що не треба забувати, що Крим є наш, Схід є наш, Донецька, Луганська є область наша. І якщо ми про це не будемо не просто говорити, кричати не будемо, то тоді вона ніколи до нас не повернеться. Тоді ми втратимо свою країну. Знаешь, вот если я скажу, что еще многие не понимают, это обсуждают только профессиональное сообщество, то что будет со следующего года, когда украинские коммерческие телеканалы закроются, да, они переходят на кодирование, и мы еще не понимаем, что мы делаем в этом направлении. Ведь на самом деле это моя личная выборка, никакой статистики нет. Недавно в поезде, единственном, Киев-Новоалексеевка, 12-м, я просто видел украинцев вот из Крыма, которые там едут откуда-то из Европы и перебираются таким образом. Они говорят, что по-прежнему смотрят это и в моей семье, но я говорю сейчас не о крымских татарах, а украинцах, которые поставили тарелки на только украинские каналы и живут вот в этом мире. То есть это не какие-то маргиналы, которые борются и ходят на суды. Это обычные люди, которые тихо в поезде говорят, напуганные, но вот отгордившие себя, есть успешные, есть средний класс. Они еще тоже не знают, что, по-моему, со следующего года, не знаю, когда точно это произойдет, мы лишим наших граждан, и коммерческие каналы это не интересует, всех тех развлекательных шоу, которые идут на украинском языке, и, во всяком случае, есть украинский контекст хотя бы в нем какой-то, да, и что мы ничего особо не делая лишаем последнего, потому что коммерческие каналы интересуют, аудитория Крым никого не интересует, там нет аудитории, она не меряется, она не рекламоемкая. Что мы вообще делаем с Крымом? Почему тогда мы честно что-то не заявляем, что мы ничего не делаем, мы ничего не можем делать, мы не хотим делать, или можем, или, может, я не вижу тех путей, которые возможно. Но ты понимаешь, как это повлияет, эта ситуация с отключением коммерческих каналов и кодированием? Если мы даже не в состоянии нормально крымских выпускников забрать в Украину, Ну, как раз-таки это наименьшая проблема. Да? я бы, вот, ты знаешь, я бы не ранжировал. Если мы не в состоянии помогать с точки зрения правозащитной деятельности, если мы не в состоянии обеспечить экономические интересы тех людей, поддержать экономически тех людей, которые выезжают из Крыма, у нас настолько огромное количество проблем, тотально нерешаемых, к решению которых мы даже не приблизились, что, к сожалению, значит, вот телевизионное вещание и проблемы в коммуникационной сфере, они просто таким себе вишенка на Ты тортике. как не понимаешь важность именно... У нас звонок, и мы продолжим. Понимаю. Добрый вечер. Добрый. Представьтесь, задавайте вопрос. Представиться. Да, желательно. Артем, Херсонская область. Задавайте свой вопрос Дмитрию, Артем. Скажите, пожалуйста, хочу задать вопрос эксперту. А вот если достроят мост, вот этот Керченский, переправу заменят на мост, и к тому времени будут ли у нас вообще какие-то шансы вернуть Крым? Это один вопрос. И второй про татар. Вы про татар говорили. Им надо активизироваться там, в Крыму. Это будет какие-то изменения, если они активизируются в свою вот эту позицию? Или же все-таки, я так понял, что они согласились жить в другой империи? Ну так, я понял. Вот такой вопрос, видишь. Спасибо, Артем. Ну, давайте по порядку. Строительство моста никаким образом не повлияет. Ну, единственное, что я вижу, это проблемы для украинских портов. Это то, что я вижу из реалистичного. То есть Азовское море превратится еще более в такое болотце, русское болотце, и у Бердянского и Мариуполя будут проблемы там с
с перевозками. А так это больше, конечно, пропагандистский проект. А так это не логистический проект. Это не мост, Крымский мост, это никоим образом не то, что будет связывать, например, Крым и Россию. Крым и Россию связывает страх. Крым и Россию связывает общее желание Шары возврата в сытый совок и ненависть ко всем тем, кто отличается от вот таких, как они. Я не говорю о большинстве, я не говорю, что большинство крымчан таких. Но, к сожалению, Россия делает все, чтобы как можно более выпукло в крымчанах проявить вот это. И про активизацию татар, которых подозревают... Вот ровно в этом контексте. То есть вот это, ну вот смотрите, я бы вообще бы, вот сидя в Киеве, в теплой студии, я бы вообще как бы не рассыпал призывы кому-либо активизироваться или там сделать геройский подвиг. Ну, я думаю, что вообще это очень глубоко интимная, очень такое человеческая история, когда человек для себя выбирает просто жить или сделать что-то выходящее за пределы его стандартного поведения. Нельзя ни от кого требовать проявить позицию. Очень часто позиция – это просто купить книжку или отправить своего ребенка учиться куда-то. То есть вот эта позиция. А требовать от людей геройства, ну это и для того, не очень чтобы реалистично. Артем из Херсона понимал, что в отличие даже от Донбасса, мы по Крыму видим и одиночные пикеты, и походы массовые постоянно в суд И людей. репрессии. Да, И репрессии в и ответ. что это как не активность и как борьба в той форме, в которой она тоже на грани фола, когда за каждым этим мирной акцией протеста это могут быть минимум штрафы, а так и уголовные дела. Да, да. И реальные преследования, и тюремные сроки, і пропавшие люди. Надто популярно. Стільки дзвінків ніколи не було у мене в студії. Ще один дзвінок. Так, давайте. А мої запитання залишиться для них час? Зробимо рубрику Так. Дмитро «Наш вівторок» з Дмитром Сіманським. Ставте запитання. Доброго вечора. І які б хотіли б до нас звернутися. Чи ви Україна якусь програму, що тих татар, скажімо, прийняти поки що на Україну, а потім, щоб вони переселились в Крим? Там сотні тисяч не можуть переїхати в Україну узбекських татар, ті, що в Узбекистані живуть. Чи є якісь програми, чи є якісь, скажімо, ну навіть наработки, ну то, що це ж сотні тисяч татар, і це їхня батьківщина, ну, як кажуть, Крим. І це той потенціал, який би міг би легше зробити проблему українську в Криму. Дякую вам за це питання. Це справді дуже важливо. І ми, якщо ви дивилися нашу програму, буквально за кілька хвилин перед цим говорили. Тобто ми говорили об этом. К сожалению, украинская власть, украинское государство, украинские чиновники, украинские политики, ну вот не думают в этом ключе. Я в пятницу был на конкурсе Татлысес, да, я просто, чтобы не ошибиться в произношении, «Сладкие голоса», правильно? Да, возрожденные уже здесь, на материковой части Украины. Да? Я был шокирован. Я был шокирован высочайшим уровнем, вот, не знаю, мастерства, нельзя, как это тут точно сказать. Организации шоу, да. Людей, которые туда пришли, вот, и дети, и вот взрослые исполнители, которые там потом выступали. И это, к сожалению, в манюсеньком вот таком зале. И это надо в Дворце Украина, чтобы проходило. И чтобы это проходило за деньги Министерства культуры. Это должен быть национальный проект. Это не должна быть какая-то вот локальная история, спонсор там, мы здесь вот спонсор. Это, ребята, вы что? Это то, что должно строить Украину, украинскую державу. Иначе мы вот эти все наши дискуссии про Крым останутся вот на фоне заставок из Ханского дворца. Он, кстати, уже, по-моему, даже не так выглядит. Там они снова поломали что-то. У меня сердце кровью обливается. И еще звонок. Моих вопросов сегодня не будет. Сегодня будут звонки Дмитрию Симанскому. Доброго вечора. Доброго вечора, де там? Там ми вас чуємо. Ставте своє запитання. Питання мені треба доїхати. Ви мене соєдинить з ними, а я хочу їм пару слів сказати. Шановні режисери, ми не чуємо запитання, на жаль. Можемо? Може, хай напишуть? Угу. Пишіть.
обірвалася. На чому ми зупинилися? Я сказал, что если этим не заниматься, если не государство Украина, начиная от изменений в Конституцию, заканчивая конкретными программами поддержки, например, талантливой крымско-татарской молодежи, не будем этого делать, то у нас от Крыма останется только вот это воспоминание о еще не разрушенном ханском дворце. А теперь немножко на внутреннюю политику, то, что тебе близко. Есть ваша политическая сила, УКРОП, которая, по-моему, одна из первых создала крымскую организацию. Есть Демальянс, который, по-моему, первый внес в программу понятие крымско-татарской автономии. И есть президент Порошенко, как бы не относился УКРОП и лично ты, это, ну, по-моему, первый политик, который с той самой мартовской постановления, автор постановления, да, в котором впервые в Украине крымские татары на политическом уровне признаются коренным народом, да, и все его лоббирование крымско-татарской автономии фактически мы видим со стороны Петра Порошенко. И вот все эти три группы на самом деле, между собой на разрыв, да, и очень сложная ситуация для крымских татар. Понимаю, что президент сейчас вроде бы, возможно, визуально очень поддерживает крымско-татарскую тематику, и насколько может ее артикулировал 17 мая прошлого года внесение изменений в Конституцию. А мы можем нарваться на ситуацию в ближайшее время вообще какого-то реванша, ты не думаешь? Нет, реванша не будет. Что будет? Или популизма просто? Давайте еще раз. Вот как бы в последние несколько лет нам тяжело, знаешь, как там разорваться между... Украинские политики, у них есть все-таки вот то, за что им прощаю их существование, украинских политиков, это то, что они в определенные моменты могут объединиться ради каких-то очень серьезных вещей. Как бы системообразующих вещей. Вот я убежден в том, что при правильной построении политического, общественно-политического диалога тема Крыма может быть тем, что объединит украинских политиков, украинскую власть. Я убежден в том, что в конечном итоге разногласия между Джемилевым, Олегом Ляшком и, я не знаю, Олегом Березюком, они в какой-то момент оказываются настолько менее важными, чем возможность, повторюсь еще раз, без Крыма, без ответа на вопрос, что такое Крым в Украине, невозможен ответ, что такое Украина. Я убежден в том, что украинские политики в состоянии в какой-то момент будут осознать это и принять, и, фундаментально решить этот вопрос. Я убежден в том, что, решив этот вопрос, приняв вот эти изменения в Конституцию, но те нормальные, настоящие изменения, не декоративные, которые там есть люди, которые предлагают, а настоящие изменения в Конституцию, четко указав на статус Крыма как крымско-татарской автономии, с максимально широкими правами и возможностями, тогда мы сможем построить нормальную Украину. И я убежден в том, что украинские политики в состоянии это понять. Но ровно уже в этом ключе, например, находится и создание, например, крымской организации партии УКРОП. Я вообще убежден в том, что в программу вы еще не в Украине то, что сделал Демальянс, например, мы только начинаем работать над новой редакцией программы партии. Когда мы ее писали в 2015 году, были другие темы. Ребята на съезд партии приезжали из окопов. Кстати, вопрос, а почему ты ушел? Ты был первым главой киевского укропа, да, столичного укропа, впервые такая политическая должность. Значит, создание Крымской организации партии – это маркер того, что мы воспринимаем деятельность политической партии именно в контексте широкой общественно-политической дискуссии. И это не декоративный шаг, да, создать такую Еще раз, любая политическая партия в любой цивилизованной стране – это в первую очередь инструмент и субъект общественно-политической дискуссии. Политическая дискуссия невозможна, если у тебя нет нормальной политической партийной системы. Потому что иначе с кем ты разговариваешь? Кто является, кто артикулирует вот эту идею, настроение, мысли или страхи больших групп людей?
политические партии. Поэтому для укропа создание областной крымской организации партии это не блажь и не какая-то там фантазия. Я задавая вопрос, я совершенно не потому, что ты, как человек, понимающий Крым и крымских татар, в конце концов, и нынешний руководитель киевского отделения укропа, он также неплохо знает крымскую тематику. Это тоже один из наших друзей, бывший генконсул Украины в Стамбуле, который со времен крымско-татарской диаспоры тамошний знает ситуацию. Повезло. Да, вот Повезло. Просто повезло. Просто да, вот повезло. Но вопрос это, мы возвращаемся к тебе. Ты почему ушел с политической должности? Работать политиком это очень сложная. О, вот прям капитан очевидность. Мне кажется, что это абсолютно очевидная вещь. Но для большинства наших людей работать политиком это как бы валять дурака, раздавать обещания и там, как это сказать, зарабатывать деньги посредством политических махинаций. Ты меня знаешь, и ты понимаешь, что для меня пойти в политику это означало начать работать еще больше и еще больше не для себя. Понимаешь? Пытаюсь. Я в какой-то момент понял, что или я погрязну в рутине организационной работы, а это очень большой кусок работы, или я буду работать над тем, о чем ты говоришь. Новая редакция программы партии. Более точная идеологическая концентрация на фундаментальных вещах. Ответить на вопрос о собственности на землю. Ответить на вопрос войны и мира. Ответить на вопрос новой экономической модели, приватизация или не приватизация. Если у партии, у любой партии, в том числе и у партии УКРОП, нет ответов на эти вопросы, то тогда зачем она вообще существует? Ты слишком либерален даже для этой партии. Ну, в экономическом плане, я говорю. Это все приватизировать, рынок земли, ну, как бы, минимальный патернализм и вот, как бы, хозрасчет. Я не понимаю словосочетание «слишком либерален». Я тогда бы сформулировал так, я разумен. Вот потому что любые левацкие уклоны в нашей стране, которая вот так нахлебалась левацтва, и продолжает расхлебывать последствия вот сейчас, когда мы по-прежнему, у нас сейчас последние 2 года опять возросло перераспределение ВВП через бюджет. У нас все сидят такие радостные, довольные, Гройсман сидит с розовыми щечками и улыбается. Как у нас возрос бюджет. А то, что у вас перераспределение ВВП через бюджет уже больше, чем в шведском социализме, вас это не тревожит? Сколько процентов? Там 50 уже скоро. Охо. Я понимаешь? Там есть ограниченные, по-моему, под 40%. Ну, то есть 40 это уже социализм. Либералы любят не больше 30, да, пропускать? 27, 30, 15! 15, слушай. 15! Вы Пойдите в Америке, скажите, что давайте-ка вы мне отсыпите половину ВВП в бюджет. У нас 2 минуты до конца эфира. Слава Не могу Богу. не спросить Слава Богу. о теме нашумевшего интервью Андрея Портнова для Натальи Влащенко. И совершенно не на этом хочу спекулировать. Там тема Крыма совершенно немного прозвучала в одной части. Наталья задала вопрос о том, как возвращать не Крым, а собственность потерянной Украиной в Крыму. На что очень общий ответил Андрей Портнов. Через суды долго... Ну, вообще, Крым надо было не отдавать. Это говорит Андрей Портнов. Можно было Крым не отдать? Опять мы возвращаемся. Вот тут в этой части ты с ним согласен, потому что ты сказал, еще бы 2 недели устояться власти, и, возможно, не получилось бы то, что получилось у... Так история же не знает сослагательного наклонения. Это ж вот сейчас и то, что говорю я, спекуляция, и то, что говорит господин Портнов, ровно такая же спекуляция. И обвинение в нынешней политической верхушке. А вот ты на том заседании РНБО так голосовал, а вот ты так на заседании. Решения принимались не в Киеве, к сожалению, или к счастью, по поводу вот этих всех событий. Решения это принимались в Москве, и в Гааге будут сидеть руководители России, ну, если они досидят до Гааги. Ты надеешься увидеть их в Гааге? Я убежден в этом абсолютно. Российский режим чудовищный, преступный и несет угрозу миру и человечеству, и существованию человечества. И это не менее вредоносный, чем фашизм. Ну, о чем здесь дискутировать?
Дмитрий Симанский, бывший наш коллега, бывший журналист, политолог, политтехнолог и бывший руководитель киевского отделения Украинской партии «Укроп», крымчанин, который отвечал сегодня на вопросы в основном касательно Крыма, хотя в последнее время его не воспринимают как крымчанина. Это был Прайм на телеканале АТР. В студии был с вами Усман Пашаев. Встретимся в следующий вторник. Сагол!